Look, they put a green tape on this thing that he came in with it. So I'm charging when he's leaving. Big good. Ну, значит, вот это говорится. А, wasabi, no good, okay. They're gonna have a lot of cooking oil and soy sauce and ramen. Some spicy ramen looks like. $1.73 I think you should take it. Pepperidge Farm, $3. Looks like Red Bull is about a little over $2 here. Lays are just under $2 here. Look at that. They even have an orange yolk because they use, they probably don't use those kind of eggs, but people here are used to a natural orange yolk in their egg, unlike us with the yellow yolks. And they're sushi flavored. Nori seaweed flavor. Some steaks out here, yeah. It's over $100 for a kilogram of steak. TV dinners right here. Знаете, да, что такое WeChat? Yeah, isn't that the Chinese? Да, да, это вот у них, и он просто нереально набирает обороты, этот мессенджер, грубо говоря. Ну, вообще, вот эта система. Yeah, то есть, и оно много, как все делает. Да, короче, и она, да, и как соцсети, как платежка, и там они просто все на ней, и вообще даже, то есть потихоньку российские под вот эти, которые развиваются, и как интересно, я вот видел. О, микс. Суп. Yeah, Andre probably got it because of the sauce. He likes his sauce. Да, два в одном, они поделены, наверное. Охренеть, у нас такого-то нет тоже. Машинка лейсит. Don't pinch my butt. You like that? Look what I got. This one's 18 baht. This one's 18. And you guys have to check out these Kit Kats. Look at the flavor. Popcorn flavor Kit Kats. Just. So insane. Я бы сейчас, some знаете, что-нибудь сожрал бы такого арабскую шаурму, как что-нибудь с мясом, не знаю. А я бы лучше там на улице бы походил и наоборот рыгал из-за запаха. Какие-то шарики какие-то. Йоу-йоу, да? Йоу. Йоу. Попробую. Попробую. Иосиф. Yes. Тимофей. Пойдем. По-английски так звучит? Да. Тимофей. А ты не сможешь сказать, да, это Тимофи. А, то есть именно. А почему ты думаешь, что там TH? Ну я знаю, что там TH. Тимофи, да? Да. То есть Тимофей — это обычное имя в Америке. А почему именно Тимофей? В России же мало Тимофеев, да? Знаю, батя заказал. Да? Заказал. Я попросил одного человека. Батя еврей? А? С дынькой, он еврей? Кейки, да, я такие люблю. Татарин. А? Татарин, да? Что-то там такое. Вот эти вот, ну, он просто, да, не знаю, почему-то нравился. По-моему, да. Это да. Очень милый. Андре, there's a lot of Asians here, man. Правильно.
Ну возьми, если тебе интересно. Тебе интересно? No, мне такое, это junk food. I don't eat junk food. Yeah, guys. You do. You're garbage. Sitting here in Thailand. Junk корзину, food. I do this kind of stuff, man. Like I still gotta live, you know. Not just 10 more years. Это обычно типа просто косокусом там. What's this? Это? Это помело. Помело, знаешь, что такое? Ну это как грейпфрут, да, но большой. Нет, это грейпфрут смешанный с апельсиной вообще. Да? А есть еще называется, не знаю, как у вас называется. У нас называется свити. Или как? Я, свити, свити. Это типа, big ну, grapefruit. другая свити. А это что? Big fish, beer, закуска. Ah. It's like a. It goes with beer. It's like a appetizer that goes with beer. Next spicy. Yeah, very spicy. You guys notice there's a lot of long. Fruits, like dried durian yeah, really or whatever like, the heck. They really like this fruit right they here. They say it tastes like strawberries, but it does not. These melons. They've got some good melons. Watermelons are different. У нас арбузы другие. Желтый арбуз. Yes, no sweets. Not sweet at all? Ну это может быть, нет, это может вкусно. Да, они все одинаковые. Желтые, они не очень сладкие. Red, yes, sweet, good arbuz. А чем мы арбузик даже здесь ни разу не покупали? Почему? It's crazy. A yellow watermelon and it's not even sweet, man. What's up with that? Look at this stinky fruit right here. Man, that's crazy. It smells disgusting. Like it's like a sweet garlic. Хлебное дерево. This is Joe's favorite fruit right here. Oh yeah. Написано, что это дурайн. I like it when my women smell like durian. Блять. Oh, small shrimp, man. Yeah. Семечки к пивку. Goes good with beer. There's oh. What is it called? Nyam-nyam. What is that? Crab. Yeah. No, this is squid. No, it's crab. Not crab. Squid. Squid. We got some mango sticky rice here for about $3.33. Some pomegranate. Some whatever this. What is this? Это яблоко, говорят, да? Тайское яблоко. Ну, они как черешня, но она сухое будет. Нет, это, блин, это настолько невкусно. Я ела и маленькие, и большие, разных размеров. Оно жесткое, как, похоже, вот как, даже как что, блин, я даже не могу понять, но оно абсолютно не сладкое и жесткое, такое хрустящее, как и она как немножко сладкая, ну, да. Да, очень я ее пробовал на рынке. А, это они же только чищенные, да? Существует у 15 разновидностей манго. И зеленая, и желтая. Вон желтая. Вот это, кстати, говорят, слаще манго. Зеленая именно, по цвету, чем желтая. Но его не транспортируют, потому что оно мало хранится. Транспортируют только за границу желтая манго. Эти вкусные? Да, я люблю. Мангустин один из самых полезных фруктов в мире считается. Он какой на вкус? Он сладкий, сладко... Как бы сказать... Сладкий. Ну вот, в принципе, что-то похоже на это, но он у него более такой насыщенный, интересный. Но я люблю. Вот эти тоже вообще вкусные. Вот эти невкусные. Да, обожаю. Эти я пробовал, ну так, кислые, прикольные. Ну да, они на перец чем очень вкусные. Обожаю. Гуава очень вкусная. А как сладкое-сладкое яблоко. А я почему-то ела, мне что-то не понравилось. Вчера я... Может, где-то кто-то ела, да, а вот мы ели очень. Да? Ну, здесь, в Таиланде, да? Да. У нас оно отвратительное. Вот оно хлебное дерево. Вот это дуриан. А вот это хлебное дерево, вот которое я вам показывала, там вот эти вот. This durian is called bread tree, she's saying. I don't know if that's. У них тоже заворачивают рис в это вот хлебное дерево. Это манго? Нет, это хлебное дерево внутри вот такие вот штучки. Вот оно. Вот оно. Ну,
Оно вкусное, нам мне понравилось. Я сначала просто думала, что это вот маракуйя, вот так вот ее сложно дают. Но ее вкусно, когда ее только разрежут. Она такая кисло-сладкая очень. Ну, я люблю. Маракуйя тоже очень полезная. Чудесный. А вот такие ты любишь? Да, мараконий класс. Я тоже люблю такие. Тоже как виноград. Да, да. Козьи ножки называются. Козьи ножки? Да, козьи ножки. Но на мой взгляд они невкусные. А? Невкусные, на мой взгляд. Козьи ножки. Они какие на вкус? Козьи ножки, они что-то между орехом и фруктом. Они такие терпкие. Типа хурмы. Тебе хурма не нравится? Ужас. Но вот она это очень что? Вот это я не помню. Я ела все, но если я не помню, значит оно мне не понравилось, вот как-то никак. Нет, да? Вот это вот как оно, большие те же. Вот. Ну, кстати, если тебе нравится вот этот вот зеленое вот это яблоко, как оно, может оно тебе просто, на мой взгляд, оно безвкусное, такое хрустящее, как, не знаю. Я... Выглядит как животное вот это вот, как это называется? Нет, который за круг, да, круг. Как он называется? Это прям, мне кажется, сделано из него. Coming up in the next episode, we explore a Phuket night market with our new friends. Ты хочешь, чтобы тебе рыбки отсосали пальцы? Они уже отсосали. If you guys enjoyed this video, please smash the like button, subscribe to my channel, and hit the bell icon to get notifications for when new videos do come out. Please comment in the comment section down below if you have any questions or suggestions on new countries I should visit after this whole COVID thing. If you want to see what happens next, continue on to the next video. If you want to see other videos from this series, hit on the playlist button. Thanks for watching and have a blessed day.